установить контакт, расположить, настроить на продуктивную работу в правильном умонастроении – это то, что нужно каждому. И первая практика, с которой я вас сегодня буду знакомить, называется «Разговор без слов». Данная практика выполняется в парах. Это может быть пара как родитель-ученик, учитель-ученик или два ученика. В качестве участника я предложила сняться в этом видео моему сыну Харидасу. Привет, Харидас, садись. Поприветствуй наших зрителей. Всем привет! И сегодня мы будем работать с ним в паре, демонстрируя данную арт-технику для вас. Если вы ведете группу детей или работаете с классом, то необходимо их разделить по двое. Для работы нам понадобится лист бумаги размера А4 и цветные карандаши. Также это могут быть мелки и цветные ручки. Задание может выполняться в любом удобном пространстве, как за столом, так и на полу, в любой удобной позе и положении. Когда участники займут свои места, предлагается в течение 5 минут поговорить со своим соседом, но только без слов, при помощи листа бумаги и карандашей. Здесь можно использовать будет как некие символы, так и целые композиционные решения, изображения, через которые можно будет донести свои мысли и истории. Если в группе участники не знакомы, то такая техника может использоваться как знакомство, где каждого участника при помощи художественных материалов просят рассказать о себе. После чего каждый участник пары расскажет о своем соседе по рисунку, представив его другим. Что мы сейчас с Харидасом и продемонстрируем для вас. Засекаем 5 минут и рисуем на листе бумаги все, что может быть так или иначе связано с нами. Время пошло! Пока Харидас рисует, я хотела бы добавить то, что важно обратить внимание на взаимодействие партнеров. Что один хотел сказать другому, насколько хорошо они поняли друг друга. Рисовал ли каждый в своем углу или рисунки пересекаются, дополняют друг друга. Конечно, некоторые символы будут иметь однозначную трактовку. Но все-таки расшифровка и интерпретация рисунка зависит во многом от того, кто его комментирует, и от индивидуальных особенностей того, кто выполняет данное упражнение. Данная техника не только помогает узнать что-то новое о человеке, его характерах, особенностях, склонностях, его проблемах и переживаниях, но самое главное, дает высокую концентрацию ума ребенку, его сосредоточенность и готовность к дальнейшему сотрудничеству. Ну и теперь, когда наши рассказы о себе готовы, мы поочередно представим друг другу другим участникам, в данном случае вам, нашим зрителям. Давай сначала начну я. Ты закончил? Уже да. Хорошо. Покажем нашим зрителям, что у нас получилось. Вот такой рисунок, это дорисовал Харидас, это я. Сначала попробую рассказать то, что я вижу на рисунке, который изобразил Харидас. Что оно может говорить о нем. Ну, конечно, у нас Харидас очень любит природу. Он любит насекомых, цветы. И вкусно поесть, это что-то вкусное, наверное, да? Что это? Нут? Ты любишь жареный нут. Он у нас очень любит жареный нут. Вот, поэтому он его нарисовал высоко-высоко на дереве, как будто. Вот. А это, наверное, твой брат.
Где? Вот. Нет, это я. А, это ты. А, это ты нарисовал. Он нарисовал себя с ложкой, правильно? Да. Все, понятно. Это ты кушающий нут. Понятно. Ну, большое обилие насекомых, как я уже сказала, говорит о том, что у нас Харидас очень любит биологию, ботанику и изучает мир животных, мир насекомых и мир растений. И это на данный момент его очень сильно увлекает. Ну а теперь Харидас попробует рассказать обо мне, наверное, да? Что Да. ты можешь рассказать зрителям обо мне, глядя на мой рисунок? Мама нарисовала, как кораблик плывет по морю. И там рядом стоит огромный цветок. А сверху падают цветки и летят птички. И солнце очень горячее мама нарисовала. Мама нарисовала еще взрослых людей, родителей, и не взрослых, 2 девочек. А кто это? Не знаю. Ты не знаешь, кто это? Ну, наверное, это наша семья, не похожа? Похожи. Вот. Еще что ты увидел? Или ты все уже рассказал? И мама нарисовала травку очень красиво, холм. Ты, наверное, так нарисовала, потому что мы недавно переехали на юг. Ну, наверное, все правильно. Поэтому здесь и море, и солнце, и корабли. Но это то, что получилось у нас. А что получится у вас, об этом, я надеюсь, вы расскажете нам в ваших комментариях. Надеюсь, вам понравилось наше необычное знакомство и молчаливое общение. Мы вас будем ждать на следующем занятии.